Приветствую вас, уважаемые подписчики, зрители и просто гости моего канала. Хочу с вами поделиться эффективным средством, которое мне помогло избавиться от кашля всего лишь за 2 дня. Это удивительное растение поможет не только ослабить симптомы и избавиться от болезни, но также укрепить иммунитет и быстро вернуть организм в ресурсное состояние. Это исландский мох. Его применяют при лечении бронхолегочных заболеваний. Он быстро и в значительной степени облегчит остаточный кашель, очистит легкие, оздоровит всю дыхательную систему и поможет быстрее встать на ноги. По природе исландский мох является лишайником и на 70% состоит из слизи, которая обволакивает и успокаивает поврежденную ткань, препятствует ее дальнейшему раздражению, разжижает мокроты и облегчает ее выведение. Самый простой способ заварить чай. Для этого примерно 1 столовую ложку исландского мха заливаю стаканом кипятка. Обязательно накрываю блюдечком или чем-то другим, можно это сделать в термосе, и оставляю настаиваться. Можно приготовить чай с вечера и оставить на ночь настаиваться. Делю этот напиток на 3 части и пью теплым в течение дня. Исландский мох имеет горький вкус, но он является очень мощным иммуностимулятором и помогает даже при запущенных случаях. Обычно на 2-й день приема становится намного легче. А вообще обычно курс приема исландского мха от кашля варьируется от 10 до 14 дней. Прислушивайтесь к своему самочувствию, будьте здоровы и до новых встреч на канале.